хорошо горит. Да? Угу. Саша, прикрой-ка его регулятором, пожалуйста. Который не задвинутый, вот, да. Главное, что фотографии запах не передали. Солнечную радиацию уменьшить. О, вообще класс. Огонь красиво. Горит прямо по Стекла. С середины туда. А теперь, снизу ну-ка еще. чуть-чуть добавь ему. Так, чуть-чуть, наполовинку. Вот. Да, полностью, если. надо многовато уже. Ну, говорят, интернет. Мы двери заказали, наша подруга заказала двери в эту фирму. И мы в сарафанном радио посмотрели, как, что, сходили, проверили, так. Да, это вас мы так случайно. Поэтому... Все дороги ведут. А у нас получается, у людей, они покупали коттеджи, человек строил, а он строил по быструхе, а чтобы быстро, значит, фундамент не